минимальный тариф. О, что это? Ну я же вижу, что это животное. Это игрушка. Ну и что нам теперь предлагаете, еще полчаса ждать? Пока кто-то Вывести, найдется? что ли? Да без проблем. Он просто как бы у нас уже оплачено, если что. Ну, подача, да. Ой, господи. Но, господи, блядь. Понтов, понтов. А, ты разница в сумке. Всего доброго.